Это монтаж тоже с поводком, с одним. На кормушке весом 40 грамм, кормушка имеет порошковое покрытие и пластиковый противозакручиватель. Комплектующие, из которых собран монтаж, написаны на табличке, на упаковке. Это хорошо видно. Теперь посмотрим, как он выглядит на самом деле. Вместе месте стыковки тонущего лидера и вертлюга надет трубочка термоусаживаемая, которая соответствует остальной арматуре. Поводок из программы выпуска поводков ИРС. Мягкий тонущий поводочный материал. Разрывная нагрузка 36 либров. Дальше у нас поводочек состыкован при помощи вертлюга с лидером, на котором установлен отбойник между кормушкой и вертлюгом. То есть у нас отбойничек имеет полусферу. Ну и, соответственно, это при малейшем натяжении, вот мы сейчас видим, да, при забросе, допустим, поводочек будет отводиться в сторону. Слететь она реально будет вот так. Вот сюда поэтому практически перехлесты исключены. Кормушка имеет порошковое покрытие, что исключает появление солей металла в воде, соответственно, рыба не настораживается. Огрузка 40 грамм. Вторая пружина позволяет очень эффективно держать прикормочные массы, даже при недостаточной клейкости их. При этом давай особь, который удерживает рыбу в районе вашего монтажа. Ну, итоговый его вид. Вот такой. Эти монтажи предназначены для ловли на крупные насадки, там разнообразные крупные черви. Имеют два веса, 25 и 40 грамм.